Сколько же мы тратим в месяц? Вопрос насущный. Воды не буду рассказывать прям по пунктам основным. Очень быстро все пробегаемся с маленькими комментариями. Немножечко водички. Вы на канале Галя из Камбоджи. Пожалуйста, подпишитесь на мой канал молодой. Помогите ему развиваться. Ну и лайк этому видео тоже поставьте. Я Галя, поехали. Входные данные. Мы живем вдвоем, я, мой любимый человек Артем, и у нас есть маленькая собачка Макс, которому уже 17 лет, это Йорк. И вот мы втроем здесь живем в Камбодже, в городе Сиам-Рип. Это где храмы Ангкор-Ват. Итак, первый пункт – это аренда. Мы снимаем здесь квартиру, 2 спальни, 3 ванных комнаты, большая гостиная, чирик и кухня вместе. У нас дом на 4 хозяев. И, в общем-то, там 2 входа в центре города. Стоит это удовольствие $300. Мы, когда сюда приехали в Камбоджу, у меня есть шортс короткий, наш первый дом в Камбодже, можете его посмотреть. Мы сняли домик небольшой, one bedroom, за 150, и он немножечко от центра, минут 15 на байке ехать. А здесь до Королевского парка мне буквально 5-7 минут пешочком, поэтому этот центр считается. Вообще стоимость жилья здесь, в Камбодже, очень зависит от города. У нас для экспатов, для иностранцев, здесь считается, что есть 3 города. Конечно, в маленьких тоже иностранцы живут, но в основном иностранцы селятся в Камбодже, в городе Сиам-Рип, это где я живу, где храмы Анкора, в столице Пномпене, и на море город Сиануквиль. Там еще есть рядом город Кампот, там тоже много иностранцев, вот там подешевле. То есть стоимость жилья зависит именно от локации. В нашем городе недорого, то есть здесь по факту можно снять хорошую квартиру, даже в кондо с бассейном, примерно за $250. За 300 отлично, можно и за 400, прям вообще очень хорошо будет. Дом примерно в таких же суммах. В Пномпене такой уровень жилья, как у нас, такая же квартира будет стоить в районе $700-800. А в Сиануквиле на море там, наверное, $400-500. Вот такой вот разброс цен. Но я считаю нашу стоимость, поэтому у нас 300. Еще мы платим за вывоз мусора $5. Это прибавляется к арендной плате. Депозит столько же, я его считать не буду, потому что мы его заплатили, когда въезжали в этот дом, и он возвратный, он нам вернется. Но вообще депозит равен стоимости одного месяца проживания. Коммунальные услуги. За воду в нашем домике хозяин с нас денег не берет. В некоторых кондо берут деньги, и это в районе $5 в месяц. Где-то 5, где-то 7, но здесь у нас не берут, поэтому я не считаю. Электричество. У меня тоже есть на канале шортс, короткое видео про электричество и про кондиционеры, пользуются, не пользуются, что сколько стоит, можете посмотреть. Я кратко рассказываю. Электричество в Камбодже стоит дорого. Это, наверное, самая большая статья расходов, особенно если вы любите пользоваться кондиционером. Так вот, мы не пользуемся кондиционерами, но у нас вентиляторов в каждой уголочке есть вентиляторы потолочные, напольные. Мы спим без кондиционеров. Единственные месяцы в году, в самую жару, апрель-май, я включаю кондиционер, и тогда электричество резко возрастает. Киловатт электричества в Камбодже стоит 0,25 центов. То есть это, это дорого, это много. Так вот, 25 центов за киловатт в среднем у нас без кондиционеров на нашу квартиру 70 квадратных метров выходит примерно $70. То есть считаем $70. В те месяца, когда я включаю кондиционер, примерно 100-120. Мы среднюю берем 70. Виза и work permit. Визу мы делаем один раз на целый год, но я сейчас разделю ее на 12 месяцев. Стоит виза рабочая $310. Скажите мне, пожалуйста, в комментариях, если нужно по поводу виз снять отдельный ролик. Как заезжать в Камбоджу, какие визы здесь есть, какую выбирать, для каких целей. И про work permit там тоже расскажу. Напишите, пожалуйста, в комментариях, если эта тема интересная. $310 мы делим на 12 месяцев, получается по $26 в месяц.
Work Permit – это разрешение на работу. Без него мы работать здесь не можем. По закону обязательно нужно сделать Work Permit. Стоит он $180. Это был, вот я оформляла на 25-й год. В 26-м году обещали подорожание. По-моему, до $300, но я еще точно не знаю. То есть я в январе вам скажу, сколько стоит Work Permit теперь. Но мы берем, как вот у меня было, $180, делим мы на 12 месяцев по $15 в месяц. И так как нас двое, 2 человека, получается $52 за визу в месяц и 30 за Work Permit. Прибавляем. Страховка. Очень важный пункт. Ребята, имейте, пожалуйста, страховку. Неважно, как вы сюда приехали отдыхать или вы здесь живете, пусть у вас будет страховка. У меня буквально вот на днях я выпустила большое видео о том, как я ходила по страховке в госпитале. Очень подробно там все рассказала. У меня франшиза, то есть страховка с франшизой. Она стоит недорого, $168 за полгода я заплатила. Если вам интересно, обязательно посмотрите это видео. Итак, $168 на 6 месяцев. Это получается $28 в месяц. Нас 2 человека. 28 на 2, $56 в месяц еще прибавляем за страховку. Еда и хозтовары. Я сразу это все объединила, потому что когда я хожу в магазин, я там не разделяю. Покупаю еду и порошок стиральный, и зубную пасту, все сразу в этот бюджет складываем. Надо учесть, что готовлю я дома редко и всегда только завтраки. Вот завтраки мы всегда готовим дома. Обед — это обычно либо фрукты, либо какой-то перекус небольшой. И ужин мы идем обычно в кафе. Крайне редко по настроению я дома готовлю что-то на ужин. Или если что-то хочется, знаете, такого родного, домашнего. Потому что здесь, в Камбодже, на самом деле разницы нет. Не сильно экономите вы, если вы едите в кафе. Я не имею в виду французские, итальянские рестораны, я имею в виду местную кухню, где есть и обычные европейские блюда, и местные блюда. В среднем здесь блюдо стоит $2,5–3. Я считала как-то специально целый месяц, сколько мы тратим денег, примерно $600 у меня получилось. Понятно, что это месяц от месяца не зависит, но плюс-минус $600 вот на еду и хозтовары уходят. Считаем. Да, кстати, Артем не ест мясо, поэтому покупаем ему креветки. Я люблю очень лосось. Это все туда входит. Спорт. Я хожу в тренажерный зал. Абонемент на месяц стоит $40. И еще мне нужен протеин. Я покупаю пакет, его хватает мне на 2 месяца за $40. За $40 я его покупаю, и значит $20 в месяц. То есть 40 плюс 20, $60 еще прибавляем к тратам. Теперь про девочек, то есть про меня. Красота и всякие бьюти-штучки. Косметика. Я заказываю корейскую косметику примерно раз в 5 месяцев, примерно на $150. Что за бренд, я здесь не буду рассказывать. Если вам интересно, тоже мне в комментариях задайте вопрос, я вам обязательно отвечу прямо там. Косметика классная, хватает надолго. Это и санскрины, и шампунь, там маленький расход, большие упаковки. Бюджетно и качество просто огонь. $150 на 5 месяцев. Это у меня получается $30 в месяц. Ногти. Летом я, пока туристов нет, даю ноготочкам отдыхать. Сезон это с ноября по май. Я всегда делаю шелак. Потому что я когда рассказываю, мне надо, чтобы у меня были яркие ногти. И тогда, внимание, в общем, НЛП. Так вот, с ноября по март я делаю себе ногти. Летом я иногда хожу на маникюр и педикюр, но чаще сама дома делаю, маслом обрабатываю, то есть не трачу деньги на салон. Давайте посчитаем. В среднем $18 стоит шелак, маникюр и педикюр. Там со снятием получится. И это получается $108 за вот этот период, когда я хожу в салон. $108 мы делим на 12 месяцев. И $9 в месяц у меня получается на ногти. Прибавляем $9. Массаж. Я очень люблю массаж.
Я люблю массаж с маслом, который стоит $12 за 1,5 часа. И я люблю массаж ног, он стоит $6 за 1,5 часа. То есть средняя получается у нас $9. 2 раза в неделю примерно я его, вру, 2 раза в месяц примерно я его делаю. То есть $18 в месяц. Прибавляем 18. Транспорт. У нас байк 1 на 2 в аренде. Честно скажу, город небольшой, часто тут пешочком можно дойти. Нам хватает одного байка на 2. У нас PCX, и платим мы за него $60 в месяц. Это так дешево, потому что мы уже 3 года снимаем этот байк у одной хозяйки, поэтому она нам сделала скидку. Изначально было 75, и то это дешево. В основном везде дороже. Но, в общем, у нас 60. Мы нашли вот такую историю. Бензин в месяц, я примерно так прикинула, $25. В один месяц побольше, в один поменьше, посчитаем 25. Итого прибавляем 60 и 25. Одежда. Наверное, самый такой сложный расход, который сложно посчитать, потому что, во-первых, в Камбодже с одеждой вообще нет никаких проблем. У нас здесь жарко, нам нужны бусики, трусики, шлепки, футболки. Вот футболки самый большой расход. Но дело в том, что в Камбодже шьют одежду. Здесь шьются бренды, и здесь есть магазины, даже в нашем городе, просто надо знать, где продают всякую Зару, H&M продается, какие-то еще бренды такие не очень высокого качества. Есть магазины, где продаются прям брендовые. То есть я вот тут недалеко, у нас Zara, футболки по $5. Обычно я их меняю, чуть растянулась, я пошла новую купила. Шлепки, обувь, вот последние кеды я купила за $30. Ношу их уже месяцев 8. Нормально все с ними, ничего не произошло. Наверное, самые большие траты это на спортивные беговые кроссовки, но я их не буду, наверное, сюда считать. Это как вот отдельная большая покупка. И тут за ними надо поехать или в другую страну соседнюю, или в столицу. Но пень, я в соседних странах покупаю. И что еще? Спортивная одежда в Камбодже отшивается Nike и Adidas, и есть тоже такие у нас ларечки, где продаются, я у них и покупаю. Футболка стоит $3, шорты Nike стоит $3, причем это оригинал. Я грубо на нас 2 в месяц посчитала $20 вот на ходовую одежду. Что-то большое крупное считать не буду, шубу норковую. Да, оставим ее как отдельную трату, а вот это вот ходовая, потому что не каждый месяц мы покупаем что-то из одежды, через месяц. $20, я думаю, достаточно покрыть эти расходы. Прибавляем 20. Макс, собака. Максику у нас 17 лет исполнилось в 25 году, в августе. Он у нас парень пожилой, поэтому, в общем-то, ничего не изменилось. Ничего не изменилось, он жрет так же, как и жрал раньше. Я ему покупаю еду уже в банках готовую. Банка стоит $1,9. И в месяц он съедает примерно 25 банок, то есть чуть меньше банки за день он съедает. Еще он ест фрукты, курицу, печень, но это я не буду считать отдельно, это вот в те $600 у нас поместилось уже. Поэтому мы берем 25 банок, умножаем на 1,9, получилось $47,5. Прибавляем. Непредвиденные расходы и поездки. Поездки сейчас я считать не буду, мы их отдельно, это отдельный бюджет, давайте их оставим на отдельный бюджет. Непредвиденные расходы все-таки заложим $100. На всякий случай, может, я что-то там не досчитала. Дело в том, что мы сейчас не особо ездим, потому что Макса оставить одного нельзя, он очень плохо уже встает, поэтому поездки наши уже, наверное, последний год, только либо по отдельности мы можем куда-то выбраться. Больше, чем на 5 часов из дома стараемся не отлучаться, его надо выносить в туалет, его надо кормить с рук. В общем, свои истории есть, поэтому крупных трат на поездки у нас сейчас нет, но непредвиденные расходы всегда нужно заложить, поэтому $100 туда заложим на всякий случай. Алкоголь. Артем не пьет совсем, никогда. Ни на Новый год, ни в день рождения вообще не пьет алкоголь. Я раньше нормально, регулярно любила пивко пригубить.
Сейчас я увлеклась спортзалом, и у меня не помещается в мою рутину алкоголь, но раза 2 в месяц что-то все равно получается. Но дело в том, что алкоголь здесь тоже стоит очень недорого. Пиво разливное стоит в кафе, где мы едим, где мы ужинаем, 0,5 центов за 0,3. 0,33, да? А вино у нас все-таки бывшая французская колония Камбоджа, поэтому здесь французские вина. От 8 до 15 долларов можно купить хорошее нормальное вино. Я не знаю, насколько оно хорошее. Для меня все вино из одного чана, как будто налили, я в нем не разбираюсь. Но я выше 15 не покупаю, потому что у меня все на один вкус будет. Вот я могу выпить, например, вина или пиво, что-то другое крепкое я не пью, но я не буду это считать отдельным бюджетом. Это вот в те $600 или в непредвиденные расходы. Давайте оттуда возьмем, потому что, ну, это маленькая очень сумма, сколько я там напью. Так, друзья мои, сейчас будет общая сумма. Но, пожалуйста, не забудьте подписаться на мой канал и поставить лайк этому видео. Жду ваших комментариев. Чем больше напишите разных комментариев, мне тем больше это видео увидят все в округе. Наверное, интересно всегда посчитать чужой бюджет. Ну и вообще, кто как, сколько живет, в какой стране, конечно, мне тоже интересно. Поэтому пишите, где вы живете, дорого это или дешево, тоже напишите. И спасибо, что досмотрели до конца. С вами была Галя из Камбоджи. Всем пока!